Після того, як загасили пожежу, був другий прильот. Другий прильот пішовся ось, коло нашого будинку. Пошкоджено. Ну 20 вікон у нас ми зараз нарахували, не враховуючи балкони. Всі люди цілі, слава Богу, жили в квартирах, але люди не постраждали. Постраждало тільки вікна, двері, балкони. І газова труба перебитий, основний газогін. Ми не встигли просто добігти до укриття. Дуже злякалися діти, діти дуже кричали. То, це, так, коли горіло, там теж було алалай.

ну, у нас стояла машина там, позвонили, сказали, что пожежа и муж побежал вместе со мной, успели, перегнали, так что осталось целое. Туда выходят, и получается нам не видно. Соседи позвонили. Видите, как он залетел, и он отсюда видно вот эту дырку, она насквозь вообще. Сквозная. Видите? Там да, первый раз ну, слышали, что очень близко и так испугались, конечно. Ну, прошли, стала посмотрела, ну вроде бы как все целое. Легли только, начали это самое, слышим второй прилет, и очень близко, и прямо стены трещат, все трещит, все звенит, короче. Понятно, что очень близко, очень близко было. И темно еще, боимся и подойти, чтобы потому что понимала, ну, ожида может быть еще будет что-то, чтобы стыл не Ну так как-то это самое, а уже когда начало светать, то вышли уже, начали смотреть.